Итак, самое доброе утро. Еще пока утро. Я пришла в Sam's Club. Бананы. 3 паунда за $1.25. Чуть меньше, чем 1,5 килограмма. Туалетная бумага $20, 45 роллов. Итак, пошли. Киви я вообще практически никогда не ем. Почему-то я не знаю. Хани манго. Очень вкусные. Это, как они называются, манго с медовый манго, 7,98. Авокадо, я все время забываю это имя, название авокадо, 6,48. Виноград, понятное дело, пайнапл, 2,26 вот такой пайнапл стоит. И когда я покупаю такие вещи, я срезаю вот так вот верхушку и просто сажаю, просто чуть-чуть прикапываю в песок, и у меня растет пайнапл. Ананас. А это сисечки. Это папайя. 2,78 каждая. Вот такие сисечки растут. Good. What about you? You live in here? Yes. Question for you. Windows at home? No, thank you. I have everything. Thank you so much. Everything is good. Okay, everything Thank you. Have a good day. Он говорит, как я здесь для тебя. Я говорю, в смысле? Для чего? Он говорит, как насчет новых окон? Я говорю, нет, у меня все, слава богу. А как крыша? Я говорю, крыша еще лучше, чем окна. Так. Что нам нужно? Что нам нужно? Что нам нужненько? Вот такие колясочки здесь во всех магазинах. Человек, который плохо ходит или проблемы с ногами, берет колясочку электрическую и катается. Обожаю вот эти скалопсы. Это называется морские гребешки. Но я их не умею готовить. Роберт когда-то готовил, у него очень вкусно получилось. Талапия, вот она без кишок, но она с головами. Крабы. Вот талапия очищенная, в смысле филе. Креветки, $19, вот эта упаковка. Это тоже 19. Громадные такие креветки. Так, пошли дальше. Ну, понятное дело, красная рыба, сэмон. Л не читается. Читается как сэмон. Так. 6,98 за паунд. Вот эту рыбу я не люблю. Как она называется? Тюна. Она как мясо. Ее когда ешь, она как будто ешь кусок мяса. А это уже соленое. Крабовое мясо и так далее. Пошли. Хай. Огурчики я сама их делаю. Стоит 4,28. Всякие вкусняшки, сыр, моцарелла. Давненько я не покупала моцареллу, и сейчас пока не хочу. Фета чиз. Очень, кстати, вкусный фета чиз, особенно с салатом. Так, что у нас тут? Что у нас тут? У нас тут фарш. Вот. 13,45. Вот такие две большие упаковки. Это тюрки. Это индюшка. Чикен. Маленькие курочки. Две курицы 9,87. Тут проще купить уже зажаренную на гриле курицу за 4,90, чем взять вот эти вот две. Так, пошли дальше. Выпечка. Бейкери. Вот тут нас чем-то кормят уже сегодня. Пойдем посмотрим, чем нас кормят. Hello, how are you? Good, apple turnover. Thank you. Freshly made members mark. 498 for 10. Вкусняшки. Я пойду сейчас таких возьму. Я люблю с головой. А тортик вот этот мой самый любимый. Вот этот стоит $9, а этот стоит $10. Вот этот просто чисто кремовый. И настоящая клубника. Вкуснятина неимоверная. Он такой громадный и стоит всего $9. Но такие вещи покупать я не буду, потому что я все съем и растолстею.
Вон курица на гриле. 3 паунда курицы. Чуть меньше, чем 1,5 килограмма. Вот она готовая, свежая. И стоит всего 4,98. Красавица. Так что готовую гораздо проще купить, чем сырую. Цена одна и та же. Гуавы. Вот тоже гуава. 4,99 стоит та, либо та. Ай, как вкусно, боже. Взять, послежать. Ой, какие же они вкусные, обалдеть можно. Не буду брать. Не, я же все это съем. Даня, конечно, мне чуть поможет. Не, я возьму, и мне придется все это съесть, и это опять будет на моих боках. Надо себя держать в руках. Просто держать себя в руках. Пошли мяско посмотрим. Вот тут кругом повара стоят. Они готовят нам еду, чтобы дать нам попробовать, что мы покупаем. Ребра. Ребра у меня закончились. Я брала последний раз ребра в Пабликсе. Тут цена, конечно, гораздо выше, чем в Пабликсе. Я такие даже брать не буду. Но хотя тут их очень много. Вон их как много. Хотя цена такая же, как и в Пабликсе, 2,98. Но такую громадину надо, наверное, взять все-таки. Сейчас я выберу покрасивее. 3 большие ребра. Красивенько так смотрится на $25. Обожаю ребра. Просто обожаю. Вот эта упаковка мяса стоит $21. Ничего себе, как много. И паунд 2,48. Свининка $23. Вон какая махинища. Ой-ой-ой-ой. Тут $1.98 за паунд. И тут 12 паундов. Почти 5 килограмм. 5 килограмм на $23. И вот свининка тоже. Типа вырезка. Вот такой кусок стоит $18.25. $1.88 за паунд. Она вообще без костей. Нарезаете и пошли жарить. Куриный chicken breast. Куриная грудка. Вот эта упаковка стоит $10.77. $1.88 за паунд. И тут почти 6 паундов. $10 вообще, да. Хотя считается, что белое мясо, оно стоит дороже, чем не белое. Пакетик заверну свое мяско сюда. 2 пакетика возьму, что там много. Я потом уже в машину буду выкладывать и заверну. Кошечка. 5 паундов стоит $7. Вот такая у меня росла, когда я сажала. Мелкая-мелкая. Это вообще как виноград. Стоит $7, 1,5 паунда. Такие громадные финики. Вот моя рука. И вот они финики. Я несколько раз покупала. Половина съедалась, а половина выбрасывалась. Я их не могу много есть. Называется dates. Ой, мне лук нужен. Мне нужен лук сладкий. Кстати, мне нужен лук. Вот этот сладкий лук стоит $5.48. Очень много здесь. Так, ну что он? Не мягкий? Нет, не мягкий лук. Почти как наш ялтинский. Вот он вроде как... Нет, все равно он чуть-чуть мягковатый. Нет, не знаю, какой лучше взять. Сладкие перчики. Стоит $4.50. 1,5 паунда. Я такие не люблю, если честно. Стоит $7. 3,5 паунда. Ну, что-то мне тоже на кисло никак не тянет. Канталоп. Типа наша дыня. $2.05. Арбуз $6. 3 паунда, почти 1,5 килограмма. $4.50. Ну, апельсины, грейпфруты, я тоже на них сейчас смотреть не могу. И мандарины, нет, сейчас я их не ем. И полуфабрикаты, чисто американская еда. Я такое никогда не покупаю. Я такое здесь не ем. Вот это я Дугласу покупаю, вот такие вот. Пакет, hot packet. Вот эти тоже, это похоже на наши котлеты по-киевски. Очень, кстати, вкусные, но тоже я не хочу их. Вот они. Мороженое ванила, я люблю ванилу, стоит $5.48. Ну, $5.50 будем говорить. Это тоже $5.50. Fatboy. Все пошло мороженое.
Вот это тоже мороженое, айскрим, сникерс. И фруктовое мороженое, и шоколадное, и кейки. И что? Сангрия, 7,98, такие громадные бутылки. Ну, я вино вообще не пью никогда. Терпеть не могу никакое вино. Сушеные бананы. Это не бананы, это плантейн. Кассава стрит. Что такое кассава, если бы я еще знала? Тоже какое-то растение. Бутылок пол-литровых стоит 3,98. Есть ящик воды, поэтому я взяла только 2 пока с собой. Себе, вернее. Поехали далее. 8 стоит целый такой ящик. Вот этих вот лапша, чикен. Я, кстати, их очень люблю. Доширак. Я иногда их очень люблю с удовольствием. Редко, конечно, но иногда прям хочется вечером встать и съесть этот доширак. Это ореховое масло. Такой громадный. Вот он. 35 паундов. $34 стоит. Никогда не пользовалась таким. А это просто vegetable. А это корн масло. Короче, это все масло. Ореховое масло. Это масло кукурузное. Это канола, ойл и так далее. $2 стоит. $3 стоит вот порезанные томатики. А, это не, это томатный соус, я думала слайст. Я когда-то покупала целые томаты, целые помидорки такие в томатном соке, засыпала их, прям открывала банку, выкладывала все в стеклянную банку, засыпала чесноком, зеленью и солила. И такие вкусные, кстати, надо взять, если есть. Дайс томата. Дайс, они порезанные. Мне надо целиком. Нету. Нету. В томатном соусе, но, к сожалению, они порезанные. Но их тоже, в принципе, можно засыпать этим. И в томатном соусе еще. Возьму, наверное, баночку. Томатный сок, вернее, в томатном соке. Я томатный сок пью половину, и половину вот солю с чесноком, зеленью. Вкусные получаются на следующий день. Даже через все мои покупки на сегодня. Долларов на 50, наверное, больше немножко, чем 50, потому что мясо 25. А вот это $20 почти. Ну, где-то вода, где-то долларов на 60, на 70. И таблетки. Non-drowsy. То есть они не заставят вас спать. То есть они просто как таблетки работают. Так, мне надо шампунчик купить. И шампунь, и кондиционер. Шампунь, кондиционер у меня 3 упаковки еще, поэтому я взяла только шампунь. И сама себя буду обслуживать. Хочешь ты обновить свой мембершип? Нет, у меня еще до июня месяца, мне пока этого не надо. Итак, сканируем все. Так, $70. No, thank you. Мне спрашивают, хочешь ли ты пожертвовать? Я сказала нет. Ну давай, там должна быть скидка на воду по $2 с лишним. Давай. Вот, скидка на воду $5, итого 65. Выбираем свой ресит и поехали. Тут же можно неплохо пообедать. Очень хорошие цены на пиццу, на морожку, на хот-доги, на все это прочее. Джураси. У нее имя как Jurassic Park. Джураси. Такая классная. Juraси, how are you? Everything okay? Yes, everything is just wonderful. What about you? So far, I'm starting right now. So far, so good. Good. So far, so good. Have a good day. So far, so good. Поехали. Поехали. Зря я, наверное, мясо купила, потому что придется ехать домой. Я хотела еще покататься, но в машине я не могу оставить мясо, но у меня придется ехать домой. 2,51 здесь газ, то бишь бензин. Ладно, поехали домой. Ну что? Ах, немножко надо было мне. Я везде неправильно заезжаю. Мне надо было еще заехать. Ну ладно, я сейчас все завезу домой, потом поеду Дугласу, куплю там что-то на машину, он у меня заказал. Но что-то я не подумала с этим мясом. Ладно. Сейчас заеду домой, перекурю, попью кофеечка и поеду дальше снова. Какие вот эти кусты, как они похожи на сирень. На самом деле это не сирень. У меня такие же деревья во дворе растут, но там красные цветочки, вот они
Видите, какие они громадные. Кисти. Просто громаднючие. Вон они кругом. Тут, там и там и там. Вон они. И пчелы летают. Красавцы. Красавица стоит на приколе. Я окна оставила открытыми. Дверь никогда не закрываю. Там, собственно, брать нечего. Вот она моя. Инфинити. Красотка. Старушечка моя. У нее уже 280 тысяч миль пробега. Так, загружаемся сзади. Давай. Сумку не взяла, надо свою сумку взять, холодильник сюда в машину. Сейчас бы спрятала мясо, и проблем бы не было. Не подумай я. Инфинити. Ну, не моя, это Дугласа, конечно. Но старушка работает, молодец. Просто молодец, старушка. 2 пакетика упаковала мясо, чтобы оно не потекло. Но оно не потечет, потому что оно там как бы крепко зафасовано. Все, поехали домой. Поехали домой. Тележку на место. Закрываем. Чистенькая машинка. За столько лет пользования она такая чистенькая. Поехали. Там журнальчик лежит. Мгновенный сейвинг. Купоны. Но я ими никогда не пользуюсь. 282 тысячи миль. 309. Вот какой у нее пробег. И моторчик просто ласточка. Удивительная, конечно, машина.